Всем привет, с вами мистер Рэпер и мой друг Рокер. У меня небольшие технические неполадки были, поэтому я задержался. Да, он задержался. И, кстати, ребят, всем привет. Да, сегодня мы будем записывать игру Soul Knife. Я уже играю в нее неделю, а Дима начал только сегодня. Ты зачем ты мое имя в казахском? Я же могу его запомнить, не то, что ты. А рэпера зовут Тёма. Артём. Если что, пишите в комментариях. Короче, я пошел. А тебя Дима. Да! Тебя убили! Так, я вылетел. Ладно, в общем, у Димы там технические неполадки, так что я буду играть пока что один. А, нет. Да, у меня технические там неполадки, я сейчас зайду было. Ладно. Жди меня, что я сейчас... Я уже там всех повалю, ты понимаешь? Тебя тут убивают. О, все, подключился, отлично. У тебя видео там записывается? Все, да, записывал. Все отлично. Спасибо, отрегенил. А, нет. Я никого не... Я себя убью сейчас. Сундук. В общем, там Дима просто... Он, приложением, которое я ему посоветовал, пользуется первый раз. Так что, если что... У меня тут проблем, она у меня... О, какая пушка классная. Я Короче, все, я установился. не помню, говорил я это или нет, но мы играем в Soul Knife. Говорил. А, ну ладно. Что, мозгов нет, что? Думаешь, я это помню? Да. Так, Дима, иди ко мне. Вообще-то я тут... Вот, все. Ты куда, в сундук пошел? Нет, ну я от сундука уже. Я к сундуку пошел. Все, я уже из сундука вышел. Там я пушку взял. Все, я это... Иди потом... В общем, иди вниз. Привет. Как делюхи? Опа, бью всех. Ох, скажи ему так быстро. Стой, там вопросительно, не знаю. Там восклицательно. Да какая разница? Ты никак не можешь это запомнить. А, денежки! Мои денежки! У тебя сколько? 22. А мне 21, на одну меньше. Давай, У заходи. меня 23. На тебя. Так, Что будем улучшать? лазерное оружие. У меня просто лазерная ручка. Ах ты ж, ну что, меня сейчас отлагает, вот. Тут оборотень есть. Правда, я его не открыл, он зарублен. Так бы я его, наверное, уже открыл. Пошли. Сейчас вот начинается реальная мясорубка, да? Кстати, а в чем прикол? Эта штука работает. Моя область на пушке этой, как она называется? Арбитр. Увеличилась. А, кстати, я бластер могу взять. Опа! А я Бэтмена взял. Как? Бластер мне взять, потому что мне хватает только Подожди, на стой, него. я Мне хочу... на бластер только хватает. Меч пустоты! Я обожаю эту штуку, хотя она... Короче, я буду... Что ты там купил? Все, я поменял золотое кольцо. Бэтмен. Все, короче, пошли. Пошли наверх. А, точно, мы это куда там? Пошли к... Да ты издеваешься, там восклицательный знак был. Что-то я туда ходил. А, Я сейчас, да... А, я там Бэтмена взял. я... Боже, у меня так лагает. А у меня не лагает. Интересно, музыка есть? Подожди, я хочу посмотреть. У меня... О, у меня арбитр второй. Ладно. Подожди, стой, я на паузу. О, тут музыка есть. В общем, надеюсь, нас слышно. Что будет? На точно слышно. Надеюсь, ну, во всякий случай я И, выключу. кстати, я учил включу звук. Вот так вот меня Кстати, слышно. кто хочет послушать музыку? Хочу портала. Подожди, стой, мне кажется, мне... А, нет, меня не убили. Стой, подожди, не стреляйся, я хочу... Давай музыку. Я хочу, чтобы мои подписчики слушали музыку. А, ну зачем? Моя хилка! Ха-ха. Дурак. Мы же вроде бы по сетке играем. Понимаешь, если бы мы друг против друга играли. Давай. А, ты еще... Сдох. У меня одна жизнь была, я держался дольше, чем ты. Ага. И
Еще раз будем играть? Давай, сыграем. Так давай одинаковые кольца возьмем. Я красный беру. Ну ладно, мне тоже нравится красный. Вот поначалу. Интересно, мы вообще-то просто пойдем? Пожалуйста, играй нормально. Плохо буду играть, наверное. О, лесок. Давай, я не буду говорить, пока это. Я не буду говорить, пока я играю. Боже, у меня так лагает, я не понимаю, что происходит. Ой, у тебя сколько? У тебя есть 15? У меня 10. Ну ладно, у меня 15, ладно. Да. Подожди, а что в сундуке? Я... Пожалуйста, если там турельки, ничего не бери. мне не хватает на ПВН. Она не очень хорошая, я тебе говорю, она у меня тоже была когда-то. Ладно. Давай, иди на уровень. Пошли в портал. Все, что ли? Да. Скажи уровень, что ты так быстро прошел до этого. Да. О, для животных, прикольно. Кстати, мы уже 6 минут, даже 7 записываем. Ну это хорошо. Угу. Подождите, я сейчас вернусь. Ну, технический ход. Сейчас играли, кайтинг поиграем. Давайте. Аккуратнее, меня береги. Нас с мистером рэпером убили. Я же говорил, береги меня. Зачем? Меня просто мама позвала. Я берег тебя, я не смог. Там их много было. Много. Давай быстрее. Ладно, давай. По отдельности сыграем. Ну ладно. Тогда, в принципе, я пойду в другую комнату. Зачем? Чтобы не слышно было меня. Давай просто будем играть отдельно и общаться друг с другом. Эх. Все, наконец-то. Как видите, это. Я как-то плохо знаю его. Все, я не буду разговаривать. Wi-Fi не отключай. Эй, мистер рэпер, а что? Если вы слышите мой разговор с Лахой, то извиняйте. Просто у нас это... Уж очень недобротные. Да, слышите музыку. Мы где-то час запустим. Наверное, ну да, мы сильно будем. Дурацкий поклад, вот слышите музыку. Ладно, в общем, сейчас я буду разговаривать, а то как-то скучно У стало. меня 8:23. Ну, у тебя много технических неполадок, ты просто не ладишь с этим предметом. Ну да. Это ты вот сейчас.
Да. Я просто уже 3-е видео записываю с этим, ну, в общем, вы поняли. Ты на что намекаешь там? Я имею в виду то, что я уже 3-е видео записываю с этим приложением, а те я его только посоветовал. Я ни на что не намекал. Кстати, а что такое парящий лазер? Даже дай посмотреть. Парящий лазер. Огнестрельный. Я просто его видел в магазине, но... А, ну это... Хорошая? Я не знаю, там надо характеристики было смотреть, когда покупал. Сделай музыку потише. Мне хилка не Ой, у нужна. меня закрутилась тут голова. Денежки. И, кстати, это да, хорошее оружие, она почти с 3-го удара убивает. Ну, Кто еще остался? А, вот ты. вот топор, если вроде бы боевой топор тоже прикольная Второй штука. прикол, мы встретились, сражались друг с другом. Нет, такое невозможно. Да. Но было бы прикольно. Мне кажется, я бы тебя победил. Ну и что? Вот мы тут сразились. Потом не знаю. Прикольная игрушка. Конечно. Время коротать можно. Советуем вам эту игру. Да. Она не очень популярная. Не, ну она достаточно популярная среди детей, но ее ютуберы записывают. Вы, наверное, одни из самых первых, кто ее записывает. Наверное, еще. Да, возможно и нет. Просто на ютубе я такое еще не видел. Я тоже. Подписывайтесь на наши каналы. Угу. Что я взял? Что это такое? А органический материал это что? Я не знаю. А, это надо, чтобы крафтить оружие. Правда, оно не... Опа! Что это что? Так, Это- что у тебя там? У меня теперь есть абсолютный меч и катана. Ну, вообще, катана это не совсем... Не надо. Ну ладно, выключай. Закрой дверь. Ладно. Нет. Потому что нас достают мои родители. Поиграть нам не дают. А что такая раздача, кстати? То есть интернет? Когда телефон раздает Wi-Fi другим. То есть Ну или планшет. У меня тоже такая функция кстати, у есть. меня уже 11 минут. А у меня 12. А-ха-ха. Уже 13, кстати, сейчас будет. Кулер мне это не нужен. Он меня, конечно, похилит бы, но мне не надо хилиться. У меня 5 жизней. Чуть когда я один играю, у меня лучше получается, чем с тобой. Ну и я умер. О, кстати, я воскресил себя. Интересно, я дойду до босса. Я вообще видео только воскрешаюсь. Деньгами не хочу. Деньгами, если кто не понял, я редко деньгами буду. да, тут есть такая функция, я не этими деньгами, которые вы видите на экране, а самоцветами. УЗИ, это хорошее оружие, мистер Рэп. Я не знаю, вроде бы скорострельная, нормальная. Может, меня по имени звать? Я буду тебя по имени звать, как хочешь. Вообще, когда я записывал первое видео, боже, сейчас. Мой канал назывался... меня уже убили. Мой канал назывался как мое имя и фамилия. Я молот купил. Молодец. Это деревянный молот. Я думал, боевой молот будет. Ну ладно. Хорять! Знаешь, вот у меня уже 3-й раунд, и у меня 5 из 5 жизней. Я уже Нет. умер. Получить энергию, приложить. Нет. Ну я, наверное, буду уже заканчивать видео. Кто заканчивает, я закончу только когда умру. А это будет, наверное, не скоро. Наверное, меня босс убьет, если не раньше. А я в подвал какой-то спустился. А, ну там твое оружие будет, которое ты вот получал. А это вроде... Шахтер. Вообще-то, там еще, да, с другой стороны будут все те, кого ты убивал. Так, а вот мои оружие идут. Меня убили. На меня уже, наверное, нет. О, я могу воскреситься.
заканчивать. Вот Ну как... ладно, ребят, всем пока. С вами был Рокер. И мистер Рэпер, но я буду еще записывать. Он, да, будет еще записывать, но у меня так плохо. У него плохо получается, так что он будет тренироваться сам. Да? Фу, телефон. Он- Мне тяжело, плохо. У него разлетелся телефон. Надеюсь, его видео сохранится. Наверное, сохранится кто-то. Сегодня мне домой надо телефон поставить. Я тебя подожду, как ты закончишь, пойдем пожалуйста, если телефон и стянутый и буду играть. Это что-то надо. Кстати, Тёма это у нас Тёма еще один был Тёма. Да. Как-то много раз сказал бы Тёма. Когда мы только хотели записывать Видео он уходил. да, он ушел и сказал, а мне что делать? Так что на телефон. Хотя не, мы это до еще, мне кажется, за час до того, как он ушел. Ну да. Вот, в общем, Тем более мы начали снимать сейчас 15:42. Кстати, сколько у меня процентов? Это несколько видео от моих ютуберов. У меня Wi-Fi нету, мама отключила. Ну давай заканчивай. Сейчас я сниму. У меня чуть-чуть осталось. Вот это играем. Кстати, я играю. Ой, мне кажется, я умру. Мне кажется, я умру. Тут очень много. Тут вообще нету маленьких, тут все большие. Не, у меня двое живут. Это вот так. Ладно, в общем, смотри, сколько у меня доход. 200, это нормально. У меня и то. Не, у меня больше. Это моя реклама. Ну, в общем, закрыть объявление. Вот 321 я заработал с этой походки. В общем, всем пока, мои ребята. Скоро увидимся.